Так, давайте посмотрим Black Beauty. Вот он у меня. Выглядит красиво, честно говоря. Но я ожидала немножечко крупнее сами плоды. Вот у меня еще есть на улице. Сейчас покажу. Вот, смотрите, вот он на улице. Выглядит, конечно, красиво. Такой прям реально черный. Тут у меня еще все время солнце шпарит. Реально красивый томат. Вот. Но я, честно говоря, ожидала, что будет больше. Как-то в описании было, что он большой.